Як, якраз та дівчина, яка запросила рину, дуже коротко, мені 64 роки, я із Запоріжжя. У мене дуже багато різних професій, образувань. Ну, так, якщо коротко, від вихователя дитячого садка до бригадира або майстра лікора заводу. У мене також є досвід, я перейшла на українську мову, це за Рими. Могу я русським говорити, у мене досвід є в світловому маркетінгі біля 20 років, але щось пішло не так. Я так, там була теж директором. Але пройшов час, я розумію, що щось я не то роблю взагалі, мабуть, я не в тому місці. Знаєте, як то кажуть, мабуть, не за того заміж вийшла, бо ще щось не туди вступила. От я почала десь 5 років тому назад, я почала задумуватися, що мені треба щось міняти в своєму житті. Почала з того, що я знайшла собі нову роботу. Це рієлтор. Ріелтором з 2018 року працюю, але коли почалась війна, перед війною я закрила свій офіс в сетевому маркетингу, де я працювала, закрила офіс і вирішила, що все, сет, сет, сетевий маркетинг – це не для мене. Ну, пройшло час, почалась війна, все так дуже, ну, як і у всіх. Розпач якийсь, щось таке непонятне. Думаю, що життя рушиться, але це в мене пройшло. Дякуючи тому, що сітвіки, всі грамотні, умні люди, вони посещають багато заняттів, тренінгів і так далі. Плюс я за... за час війни я закончила онлайн інститут по психології, несмотря ні на що, і я вирішила, що мені треба щось міняти в своєму житті. задала себе вопрос что же я хочу какие мои планы на будущее я решила что мне ну, возраст есть возраст 64 года это не 18 я решила что мне нужно поправить здоровье это раз во-вторых пенсия в 3000 гривен как-то меня ну никак не радовала а те бизнесы которые у меня на тот момент были ну тоже так временные какие-то доходы ну, мне это не устраивало. Так случилось, что вот я запрос подала во Вселенную. Ну, а знаете как, кажд... вот время очень тревожное, каждое утро встаешь и начинается с того, что ты заглядываешь в телефон. И так случилось, что как не загляну в телефон, вижу одну и ту же свою знакомую, это Наталья Талда. Ну, я в конце концов не выдержала, звоню, набираю, Наташа, что случилось с тобой, у тебя все нормально, все хорошо? когда ты будешь в Запорожье? Вообще, где ты сейчас? Она говорит, ты, ты, знаешь, я тут в командировке в Узбекистане, да, Наташа, ты в то время была. И она, оказывается, была в рабочей командировке с Зинаидой Сергеевной Деревьевой. Смотрю, Наташа меня как у риэлтора консультируется, как тебе наша хорома, как ты считаешь, вот сколько там, 80 квадратов, вот у них был, было помещение, в котором они жили тогда с Зинаидой Сергеевной, и я говорю, да, так, ничего. Я говорю, в конце концов, говорю, Наташа, когда ты будешь в Запорожье? У меня есть к тебе вопросы. Хотя, честно говоря, года два назад она мне уже предлагала как-то, и регистрировалась, я что-то там прошла. Ну так вот, в одно ухо зашло, в другое вышло, будем говорить так. Все, я на тот момент не приняла особого какого-то ну, решения, потому что я, ну, мысль была, что сетевой это уже все, это пройденный этап. Но тут подключилась Зинаида Сергеевна. Она говорит мне в трубочку по телефону, «Татьяна, вы знаете, Наташа, ну, приблизительно, потому что на тот момент я как-то вообще ж не ожидала да, никаких предложений, тем более от Зинаиды Сергеевны». Она говорит, «Татьяна, вы знаете, Наташа вас приглашает в такой бизнес, где ваши спонсоры сегодня готовы делать гораздо больше, чем вы сами, для вас». Вы знаете, она, я послушала, но, честно говоря, не поняла до конца, что бы это обозначало. Я уже думала, может быть, попросить Наташу, я позвоню и уточню, но прошло какое-то время. Наташа говорит, поехали на мероприятие, поехали. Я давно, я люблю очень путешествовать, но поскольку вот такое время, то денег не хватает, то времени, а тут такая возможность, я думаю, это мне нужно. Я поеду, ну, какая-то чуйка сработала. Это было мероприятие в феврале, Киев. В Киев я уже поехала со своим бизнес-партнером, как я считаю, она еще, может быть, этого не понимает, но приехала сегодня опять со мной. Это Валентина сидит в зале. И Рима еще один бизнес-партнер. После этого был Краков. Это, хочу сказать, мне очень нравится мероприятие, потому что это экономия времени, ты столько много узнаешь нового, заряжаешься энергией, знакомишься с новыми людьми, ты чувствуешь, что ты живешь. И я хочу сказать, я когда приехала с Кракова, настолько была полна энергии, что я опять начала звонить, приглашать, говорить, и тут попалась мне Рима. Короче, за этот период следующее мероприятие, это было Буковель, я сказала Риме, Рима, пожалуйста, тебе нужно, нужно там быть, что хочешь делать. Она поехала. Э, на сегодняшний день, по итогам прошлого каталога Рима, э, директор. А сама? Открылась серебряного директора. Я так, так А гордо как, как серебряного мастера. О, как. А Это да. да. Молодец.